20 месяцев у нас произошло именно 6808 пожаров против 6320, которые были за 2014 год. Значит, в жилых домах произошло 1410 пожаров. Детская шалость с огнем 24 пожара, других 73. Причины... Другого направления. Полгода на пожарах погибло 148 человек. Из них 8 детей. 111 человек травмировано, из них 10 детей. Спасено на пожарах 157 человек, из них 31 ребенок. Проанализировать, то практически во всех городах и районах Днепропетровской области наблюдается увеличение гибели. В осенний и зимний период и увеличение количества пожаров. Из населением проводится профилактическая работа. С разными организациями, которые помогают нам в этой работе. Это прекрасно. Стоит у нас вопрос профилактики детской гибели, потому что только за ноябрь месяц на пожарах у нас погибло трое детей. Настоятельно просят не оставлять их без присмотра взрослых, потому что гибель может случиться не обязательно от большого пожара, это может быть обычное загорание, задымление. Также у нас работает с профилактической целью отряд быстрого реагирования, волонтерских Который на родительских собраниях, на встречах с детьми рассказывает, как оказывать первую помощь, потому что родители тоже должны это уметь до приезда скорой, как спасти своего ребенка.